Родинка. Немного сюр. Независимо от того, встретимся ли мы или нет, теперь я буду твоим печальным младенцем, которого ты всегда будешь носить с собой. В твоей голове отпечаталась копия моей. Божественный 3D-принтер сработал на славу. Я научилась размножаться простым делением, минуя стадию половой любви. Наши далекие предки умели размножаться почкованием, вырастив на себе еще одно физическое существо, а потом отпускали его от себя. Так они творили. Наши родинки – последние следы напоминания об этом. А может быть, ты спрячешь мой дубликат в пушистого маленького кролика, которого будешь носить за пазухой, подкармливая всякими вкусностями? И даже если я не печальна, а радостна, и даже если я не младенец, а выросла, и мы не встретимся в этой жизни, то для тебя я навсегда останусь этим печальным младенцем, твоей проросшей новой, так и не отпочковавшейся от тебя, но являющейся напоминанием о той потенциальности родинкой. Смотри, если она начнет расти, то это мой двойник, захваченный и присвоенный тобою, стремится воплотиться в физическом теле, чтобы встретиться с тобой и обнять тебя. Родинка, немного сюр.